Здравствуйте. Помогите остановить строительный беспредел. Наша жемчужина района начиналась с Дворца спорта. Ледовый дворец спорта. Это дом нашей хоккейной команды «Сибирь». Бассейн «Нептун», единственный в городе, длиной 50 метров, выпускает сотни олимпийских чемпионов. Что будет дальше? Они следующие на очереди. Помогите нам восстановить дом спорта, восстановить наш любимый клуб «Отдых». Верните нам спорт, нашим детям. Развития детского спорта в Калининском районе нет ни одного нормального, достойного спорткомплекса для детей. Значит, нам предоставляют спорткомплексы коммерческие, где идет цена за час 2500 рублей. И мы, как родители, такое не можем себе позволить и оплатить. Соответственно, мы требуем, это наше право конституционное, это право наше конституционное наших детей заниматься спортом. Не какими-то платными фитнесами, а нормальным спортом на достижение. Потому что у нас есть чемпионы, у нас есть талантливые дети, у нас дети самые лучшие в Сибири. Поэтому постройте нам нормальный, достойный дом спорта, вместо того, что снесли. И постройте, пожалуйста, обратно этот клуб «Отдых», где проходили турниры по бальным танцам. Вы сейчас детей отправили на улицу. Правительство наше дорогое, постройте. А я хочу привести сухие цифры того, что планируется здесь делать. Планируемый жилой комплекс – это 700 с лишним квартир. То есть это примерно 1800 человек, в которых предполагается, примерно 600 машин. Ситуация в садиках на данный момент. Очередь на садик детей 2-3 лет 470 человек. В школах огромный конкурс на места. То есть классы набираются с большим количеством детей, чем планируется, и большее количество классов, на что школы совершенно не рассчитаны. Но в поликлиниках на данный момент на 5 участков 3 педиатра. То есть пробиться в поликлинику с детьми вообще не представляется возможным. По поводу пробок, то есть через улицу Богдана Хмельницкого едут жители 5-6 спальных микрорайонов, где огромное количество жителей. Пожалуйста, я занимался в Дом спорта. Можно, пожалуйста, постройте новый дом спорта, чтобы... Снесен дом спорта, снесен клуб «Отдых». На очереди, мы так думаем, кинотеатр «Космос». Он уже несколько лет не функционирует. И идет целенаправленное разрушение. Либо он сам разрушится, либо вот этот ковш экскаватора ему поможет. Я не житель Богдана Хмельницкого, я житель поселка Пашино. Но все мы едем, кто на работу, кто по делам, все мы едем по этой улице. И прекрасно знаем, сколько иногда нам приходится стоять. Богдашка сейчас в пробке. Что будет дальше, когда здесь будет стена из этих домов высоток, остается только догадываться и предполагать. Я являюсь учителем физкультуры в Пашинской школе. И знаете, вот когда сейчас Дородных говорит о том, что он построит какой-то сарайчик, простите, конечно, за высказывание, потому что 560 квадратов – это крайне мало. Чтобы вы понимали, площадка баскетбольная в типовой школе, во многих школах Калининского района, это 420 квадратов. Еще нужно подсобное помещение. И очень странно звучит, когда говорят несколько залов, зал художественной гимнастики. Как на 560 квадратах это возможно разместить, известно только одному. Находятся остатки всеми очень нами любимого клуба «Отдых», который строили наши отцы и деды для нас, чтобы мы могли посещать концерты, чтобы могли заниматься наши дети. А с этой стороны забор от снесенного Богдана Хмельницкого и Тихого поселка. Выступаем против политики точечной застройки, которую проводит наш губернатор, тем самым ухудшая наши условия проживания и разрушая всю инфраструктуру нашего города. Здесь планируется вырубка леса, который является легкими 2 районов – Калининского и Зальцовского. Вопрос к нашему губернатору: чем должны дышать наши дети? Я хочу добавить ко всему сказанному, что все это производится незаконно. Статья 36 Градостроительного кодекса говорит о том, что градостроительный регламент устанавливается с учетом фактического использования земельного участка и с учетом запланированных каких-то построек с генеральным планом города Новосибирска. В данном случае все это не учтено. На этой территории находились, кроме дома спорта, еще спортивная площадка, баскетбольная площадка уличная, которой пользовались в том числе и мои дети. И все это теперь признали общественно-деловой зоной. На каком основании? Если здесь были только спортивные объекты, они не имели права ее
перезонировать. Это все произведено.